Доброе утро, друзья. Доброе утро, мои уважаемые подписчики. И все, кто подписался только на мой канал. Сегодня для вас необычная экскурсия. Я вам показываю еще одно мое любимое место, которое называется Ласточкино гнездо. В предыдущей серии я вам показала полностью Ласточкино гнездо. Обязательно под этим видео я оставлю. Меня фотографирует. А сейчас мы направляемся еще дальше от Ласточкиного гнезда. Вон туда. И вот эти кругляшочки, как их в народе называют, яйца дракона. Очень тут такие узенькие тропки. Сегодня у нас 11 июля. Как бы не упасть. Время 8 утра. Очень жарко. Ну, по сравнению с прошлой неделей не очень. Ой. Ну и выбрали вы путь. Не туда пошла. А куда? Видела, где я шла? Нет. Ну не спеши уже. Так. Возможности перейди на... Я не перейду сейчас. Не, вот иди. Спустилась я, вот, смотрите, откуда мой путь был. Вот это заканчивается Ласточкины гнезда. Очень красивые места, очень красивые. Она расположена так красиво, что можно гулять то по песчаному пляжу в сторону Пионерского, то с высокого берега. Вот. Девчонки мои веселятся. Море какое чисто. А вот сети. Так вот, мы направляемся смотреть яйца дракона. Вот по той тропе. Пошли девчонки, а я пойду по этой стороне. Солнце как светит. А вот это дерево называется лох серебристый. Представляете? Лох серебристый. Финики. Это финики, девчонки. Вот видите, и мальчишки. Это финики. И мы их едим. Так, еще подъем. Подъем. Так вот, мои уважаемые, подписывайтесь, делитесь с друзьями. Будем изучать наш город. И не только. Ставьте лайки, пишите комментарии. Если есть какие-то пожелания, что-то посмотреть, я с удовольствием покажу. Я выбираю сама маршрут и хожу 1,5 часа. И опять подъем в гору. Ну вот здесь еще я ничего, без одышки. Вот что значит тренировки? Лучше фитнеса. Ох ты, блин. Так, а как вы тут поднялись? Ой, она поднималась выше. Опа. Ну да. А ты все равно поднимаешься там, где ты хочешь. Ну да, я выбираю путь. Мне так удобно. Там уже прям ступеньки сделаны. Так, а что у нас здесь? Вот чем выше в гору, тем трудновато. Фух. Но летом не получается ходить больше. Только 4 раза в неделю. Работы много. По машинам рукой. Только ногой. Может так, Тандарам-дам, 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 тандарам. продолжай. Тандарам-дам, тандарам-дам. Тандарам-дам, тандарам. Оса. Аса! Это я танцевала. Это девчонки меня снимают. Ух, еще выше поднимаемся. Красота. Ляпота. Помните, как в фильме? Ох, ляпота. Ляпота. Я ездила в Абхазию, забежаться в горы.
Вот сейчас мы поднимемся с вами. Посмотрим яйца дракона. И оттуда город на ладошке будет. Начинается начало Кавказских гор. От берега. И вот туда горы тянутся в сторону Варваровки. И где расположен поселок Варваровка, там идет трасса на Утриш. И уже горы Суко, потом Утриш. У меня, кстати, есть видео, как мы с Натальей ездили отдыхать в Суко. Ух, смотрите. Чик-чик-чик. Какой спуск. Так. Все выше и выше и выше. Не помню дальше. На-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на. Ой, дыхалки не хватает. На-на-на-на-на. Фух. Вроде бы забрались. Нет, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Так, что у нас? О, смотрите, друзья мои. Так, почти преодолели, нет еще? Нет. Сетка красиво как стоит, да? Прочитайте все, что там написано. Ну вот, осталось 5 минут 3, наверное. Мы все выше и выше. Вот смотрите, мы уже где город остается внизу. Терплю, не пью. Взяла себе за правило. Не могу девчонок приучить. Чем больше пьешь, тем больше хочется. Что в этом случае надо делать? Я, как бывалый путешественник, знаю секрет. Берешь воду, набираешь в рот воды 2-3 глоточка и не проглатываешь. А просто делаешь такие движения, как будто ты пытаешься пополоскать рот. Таким образом вода попадает в капилляры. Потихонечку ты проглатываешь воду. И все. И ты 2-3 часа спокойно можешь ходить, подниматься в горы. И не захочешь пить. Еще один вариант. Просто смочить губы водой. Когда мы поднимались в Абхазии, я просто губы мочила водой. А если ты пьешь и пьешь постоянно, будет очень трудно подниматься. Подъем все будет медленней. Кайфа никакого не будет. Ты устанешь. И все. А надо получать удовольствие от всего, что ты смотришь. От той же ходьбы, от экскурсий, которых ты посещаешь. От всего-всего-всего, что ты делаешь. Ох, видите, потянул меня на философию. Ну вот, тропиночка ведет вверх. Я иду по краю обрыва. А девчонки мои решили туда повыше подняться. Там дорога широкая. А мне нравится здесь видеть все и показывать вам. Видите, какой обрыв? Вот я, вот дорога.
И можно упасть. А вот дорога вверх, куда мы должны подняться. Будем опускаться мы потом по другому пути. Я здесь! Нет. И вам не советую. Только терпение. Один раз попьешь, все. Вот. Что это за яйца дракона? Называют их просто так в народе, яйца дракона. Когда-то был военный какой-то объект, охранялся. Ну, времена меняются. Туристам стало интересно, что же за яйца дракона. Все же говорят в Анапе. И они сюда проложили тропу. Вот, приезжают туристы. По горам можно подниматься, полазить, отдохнуть. Вот, представляете, какое место шикарное. Сидеть, заниматься йогой для любителей. Вот туда идет спуск, дорожка. И вот такой вот, как язычок торчит. Иду. Так, не дают поговорить. Жарко, устали. Ой, как тут много травы, которая выгорела. Так вот, я вам показала этот язычок. Там как будто кусок горы язык вытащила. Там часто йогой занимаются, видела. Можно просто посидеть, приехать отдохнуть, поспать, помедитировать. В общем, полный релакс. А вот тропа. Девочки, как настроение? Да не, я себя прекрасно чувствую. Нормально. Хорошо. Да, только об этом сейчас говорила, что такой спуск крутой, можно упасть. Сейчас мне ее в карман, что ли, положить? Так, ну что, еще один подъем. Идем. Фух. Еще один секрет, когда вы будете подниматься в гору. Дышим диафрагмой. Фух. И все, и дальше пошли. И фитнеса не надо. Так. Ой, какой подъем тут. Так. Все труднее и труднее. Так. Ой.